Вообще, в то время, когда из Нидерланды захотели отделиться от Испании, то Испания получала 40% своих доходов вообще всего из Нидерландов. Это учитывая, что Испании тогда принадлежала Южная Америка, Южная Италия, все, что южнее Рима, там Неаполь, все, что южнее Милан и его окрестности. Ну, понятно, там сама Испания, в Азии у них было много владений. Ну, короче, это была империя, как говорили тогда, никогда не заходит солнце. Ну, 40% своих доходов они получали из маленького кусочка, который был Нидерланды, ну, плюс современная Бельгия. То есть это все считалось одно и то же. И, ну, как бы началась заваруха там и... Вплоть до того, что, ну, конечно же, там были религиозные моменты, они были неспроста. Ну и вообще испанцы, нидерландцы не понимали, какого хера, то есть них, как обычно, что там трясли налоги, ну испанцам что, с кого брать налоги, либо с испанских дворян, либо с этих, как сказать, нидерландских жирных, кого там, ну короче, чтобы корова давала больше молока, и она меньше кормить и больше доить, ну так они с нидерландами поступали, Допустим, Испания вела войну с турками, с марами. Деньги брала в Нидерландах. Нидерланды не понимали, какого хера, блядь, они финансируют войну Испании с Турцией. Блять, нахер оно им надо. 300 лет не надо. Ну, то есть... Ну и начали они движение за независимость, плюс там протестантизм, кальвинизм. Они... Вообще отдельная история. Почему католицизм в Европе ну, начал угасать, сейчас он вообще это ну, тогда был кризис. Вот. Ну, в общем, в итоге Нидерланды за 80 лет Испанию победили, хотя Испания была... Ну, пехота у них была самая лучшая в мире. Не знаю, там, кавалерия, может быть, нет. Но армия была ну, топ-3 в мире, наверное. А Нидерланды были просто торгаши. Просто торгаши. Ну, немножко умные, что понимали. И в итоге они победили. Автобусные билеты на сайте Рубиком.